Сегодня 22 июня. Это день памяти и скорби. День начала Великой Отечественной войны 1941 года. Дом молодежи третий год подряд проводят областную патриотическую акцию «Костер памяти». По ряду детских оздоровительных лагерей проезжает колонна ретро-автомобилей, выступают курсанты военно-патриотических клубов. Встречи у нас теплые, встречают нас очень хорошо. Ну что мы там? Показываем рукопашный бой ребятам, рассказываем. Выставка у нас своя, тоже оружие. С нами едет фронтовая агитбригада. Вчера она у нас выступала в Центральном парке. Премьера была. Очень успешно выступили. В рамках мероприятия «Если завтра война». Для нас это событие, это прежде всего память. У меня 5 дедов не вернулись с войны.